не жаль память стертую, чтобы осень листьями желтыми мне накрыла душу распростертую. Небеса седые прольют дождливым холодом, тишины хочу. В молчании с колотом сердце стук бьется в ритм с поездом скорым, а в душе струны звенят гитарным перебором. Вольный ветер подул, листья с деревьев сбросив, тишины хочу, чтоб цветом в осень